Здравствуйте, друзья! С вами Михаил, компания «Море печей». Мы сейчас находимся в Ленинградской области, поселок Вырица. Несколько недель назад мы закончили постройку камина, выполнили его в облицовке из уральского талькомагнезита. И осталась у нас отделка некоторых элементов. Давайте вместе пройдем в дом и посмотрим, как у нас получилось. Как видите, друзья, мы здесь опять построили теплоемкий камин в облицовке из талькомагнезита. С нашей стороны были предложены разные варианты. Каминная топка в облицовке из лицевого кирпича, из кирпича ручной формовки. Кстати, такой вариант, я считаю, очень даже неплохо подходил бы к стенам из скалиброванного бревна, а теплоемкость этой облицовки уступала бы талькомагнезиту совсем немного. Также рассматривался вариант в облицовке из нелицевого кирпича под отделку. В этом случае можно было бы включить фантазию и придумать что-то интересное. Но заказчик решил иначе, а его желание, как известно, закон. А остановился он в итоге все-таки на камне талькомагнезите. И я считаю, что не прогадал, хоть и общая смета по этому камину получилась не самая маленькая. Облицовку мы изготовили в собственной мастерской именно под эту топку. А топка здесь польская, монолит Премьера. Каждая облицовка у нас единственная и неповторимая. Почему так? Отвечу. Во-первых, топки всегда разные, поэтому и габариты каминов отличаются. Во-вторых, на каждую облицовку мы изготавливаем профильные элементы на углы и полочки. Кстати, за это дополнительную плату не взимаем. Это некий бонус заказчику от нашей компании. Ну а в-третьих, это всегда разная высота камина получается. Все зависит от высоты помещения. Вот такой у нас подход к работе. И это не хвастовство, просто мы печники, люди творческие. И нам интересно сделать не только надежное и практичное изделие, но и эстетически привлекательное. Хочу рассказать о строительстве камина. Первый шаг. Мы уложили кафельную плитку, которую сам заказчик приобрел под цвет камня. Второй шаг. Выполнили термоизоляцию примыкающей сгораемой стены, сложили противопожарную перегородку из газобетона 100 мм и дополнительно ее изолировали. Третий шаг. Установили топку и смонтировали дымоход, который, кстати, имеет отвод смещения под углом 30 градусов к вертикали. Вы его не видите, он находится в теле облицовки. Если бы мы его не применили, то труба на втором этаже уперлась бы в несущую слегу или по-простому в толстую балку. Когда на второй этаж поднимемся, вы увидите. Так, четвертый шаг – монтаж системы распределения горячего воздуха по помещениям. Один воздуховод у нас выведен за стенку в коридор, а второй воздуховод ведет на второй этаж в комнату, где проходит труба. Как раз он блокируется дополнительной задвижкой. Я уже рассказывал вам, друзья, что обязательно нужно ставить отдельную задвижку на поток горячего воздуха для второго этажа. Пятый шаг очень важный – сборка облицовки. Облицовка у нас собирается не на сухую, а с использованием клея, который изготавливаем из талькомагнезитового порошка. В принципе, можно облицовку собрать и на сухую, но тогда возможны микрощели в полмиллиметра, а это нам не нравится. Шаг шестой – монтаж короба над камином и короба на втором этаже, в котором спрятан дымоход. Сейчас поднимемся на второй этаж и все посмотрим. Здесь дымоход мы зашили в короб из листов гипсокартона с внутренней термоизоляцией. Монтаж короба произвели с учетом усадки дома. Вы видите, что и второй этаж выполнен из калиброванного бревна, поэтому усадка неизбежна. Слева на коробе установлена вентиляционная решетка, из которой поступает горячий воздух от камина. Наш камин готов. Осталось решить вопросы по отделке черновых поверхностей. Это противопожарная стенка и короб над камином. Также нам не нравится нержавеющий фланец, выступающий за габариты облицовки из-за смещения дымохода в теле камина. После обсуждения с заказчиком принято решение, как закрыть выступающий блестящий фланец, не нарушая противопожарные нормы, и как облагородить черновые поверхности. Я захватил на объект один из образцов штукатурки. Мы ее применили для отделки другого камина из камня змеевика, имеющего зеленоватый оттенок. Так вот,
На том объекте у нас получилось подобрать цвет штукатурки, хорошо сочетающийся с цветом камня. Здесь попробуем сделать то же самое. А получится у нас или нет, посмотрим в ближайшем видео. И обязательно с вами поделюсь результатом. На сегодня у меня все. Подписывайтесь на канал, следите за новостями. Всего вам хорошего. До новых встреч.